как ты попал в ополчение? Donc en fait, je suis né, j'ai grandi en France. Я родился во Франции, Mais je suis originaire d'une vieille famille de Crimée. но я происхожу из старой семьи, родом из Крыма. Из древнего рода, точнее, родом из Крыма. Qui a été se réfugier en France à la fin de la guerre blanche. En fait, Которая была во Франции в статусе беженцев после поражения белых в гражданской войне. Они эмигрировали во Францию. Это бабушки, дедушки или прапра? En fait, mon grand-père, qui avait 11 ans à l'époque, est parti avec mon arrière-grand-mère se réfugier en France. Речь идет о его прадедушке, а его деду в то время было 11 лет, когда их семья эмигрировала во Францию. Et mon arrière-grand-père est resté ici pour se battre avec Деникин, parce qu'il était атаман. А его прадедушка остался здесь, когда Деникин боролся с красными. En fait, je descends d'une grande lignée d'ataman depuis des siècles et des siècles. В общем, у него казачье происхождение и его роду несколько сотен лет. Ну, я слышала, что ты имеешь какое-то отношение к Богдану Хмельницкому по родственным линиям. Pas moi, mais justement, à l'époque, son premier officier, son bras droit, était l'ataman Balapura, donc mon ancêtre direct. Его Хмельницкий не был его предком, но один из его сподвижников, атаман Барабуха или Балабуха, в разных источниках по-разному, действительно был предком Николя. Et qui était parti avec lui depuis la Crimée pour aller délivrer Kiev des Polonais, des armées catholiques polonaises à l'époque. И он выехал с ним из Крыма в Киев, чтобы освободить от поляков. А почему ты решил пойти именно в ополчение? Donc, ouais, quand j'ai appris, je vivais en Corse, et quand j'ai appris donc aux informations ce qui se passait ici, Когда он услышал о том, что здесь происходит, он жил на острове Корсика. Как только он обо всем узнал, j'ai commencé déjà au début à faire la propagande sur Internet, la propagande pour la révolution du Donbass. он начал сначала в интернете высказываться, то есть вести пропаганду за révolution в Donbass. Et bon, je me disais aussi qu'à un moment, il faudrait que j'y aille personnellement, parce que j'ai encore de la famille ici, de la famille russophone, qui vit dans des territoires qui sont encore occupés par les Ukrainiens. И в один прекрасный момент он решил приехать сюда. Это решение было обусловлено еще тем, что часть его семьи, которая остается русской, она живет в этих краях. Только нет, на оккупированных территориях. Je préfère ne pas citer la ville pour assurer leur sécurité, vu qu'ils Я sont encore предпочитаю не называть город, чтобы не подвергать их опасности. Меня интересует, какое настроение у твоей семьи, то есть они проукраинское, либо они на стороне ополчения? Ah oui, la famille ici, oui, ils sont pro-russes. Эта часть семьи русская, у нее пророссийские настроения. Ils sont pro-russes, russophones, et comme moi, ils descendent donc d'une... Они говорят по-русски, у них прорусские настроения, и как и он, они имеют одинаковое с ним происхождение. Это тот же род. En fait, ma famille a joué quand même au cours de l'histoire russe souvent un grand rôle dans l'histoire. Bon, il y a eu l'épisode donc de l'ataman Balapura à l'époque de Geichmann. Il y a eu aussi, par exemple, le palais d'été des Tsars à Yalta, c'est ma famille qui l'a construit pour les Romanov. Учитывая историю, которая имела моя семья, он всегда был связан с Россией. Не только атаман Барабуха, но и один из представителей моей семьи построил дворец для царя в Ялте. Le premier importateur de cacao et fabricant de chocolat dans l'histoire de l'Empire, c'était aussi un de mes ancêtres directs. Первый импортер какао в Российскую империю был также одним из моих предков. Etc. И много других. En fait, je suis venu pour continuer la lignée familiale. В конце концов, я пришел сюда, чтобы продолжить дело моего рода.
pour moi, c'est un peu un devoir. Dans ma famille, c'est un devoir. Quand le peuple de Crimée ou d'ici, c'est-à-dire la région du Don, est en danger ou a besoin d'aide, ma famille les a toujours protégés depuis des siècles. В протяжении столетия моя семья защищала людей, живущих где бы то ни было русских, в Крыму или в бассейне Дона, то есть здесь. А те родственники, которые сейчас находятся на оккупированных территориях в Донбассе, они знают, что ты здесь? Ah oui, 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 je sais très bien. Да, я их об этом предупредил. Они поддерживают тебя? Или ты сутьен? Oui, oui, bien sûr. Oui. Да, конечно. Ah А семья, которая осталась во Франции, у тебя есть семья? Oui, mais là c'est plus compliqué parce qu'il y a une partie qui, Да, но qui me там все soutient. более сложно, потому что там есть часть семьи французской, которая меня поддерживает. Mais il y en a certains qui sont devenus un peu des républicains français bien pro-américains. Donc ceux-là ne comprennent pas. Некоторые члены моей семьи меня не поддерживают, как являются своего рода французскими республиканцами с проамериканскими настроениями. Они просто не способны понять, почему я нахожусь здесь. И среди твоей семьи есть все-таки родственники, которые тебя поддерживают? Oui, bien sûr, oui. Да, конечно. La plupart, la plupart. Большая часть моей семьи меня поддерживает. Et pareil ici, pour ma famille ici, c'est aussi que des cousins, cousines, petits cousins, petites cousines. И что касается той части семьи, которая живет здесь, на оккупированной территории, это тоже кузены, то есть двоюродные братья, троюродные братья, сестры и так далее. Ну, кто-то все-таки пытался тебя отговорить от того, чтобы ты поехал на эту войну. Все же понимают, что гражданская война – это самое страшное, когда брат идет на брата. Ah oui, bah, bien sûr, il y a pas mal de membres de la famille qui ont essayé de m'en dissuader Да, конечно, многие члены моей parce семьи qu'ils ont peur пытались qu'il меня m'arrive отговорить. quelque chose. Прежде всего потому, что они боялись, что со мной что-нибудь случится. Mais bon, j'ai toujours été un peu la terreur de la famille, donc ils savaient aussi d'un autre côté que c'était peine perdue. Но я всегда был немного, в кавычках, ужасом семьи, поэтому, с другой стороны, они особо не пытались меня отговорить. Par exemple, quand j'étais en France et en Corse, je luttais déjà contre le capitalisme avec les indépendantistes corses, Например, avec les когда я anarchistes français. был во Франции и на Корсике, я уже поддерживал ирредентистские движения на Корсике, то есть уже выступал против капитализма и французского государства. Поддерживал как корсиканских ирредентистов, так и французских анархистов. Каждый человек, который приезжает на эту войну, добровольцы из России, местные или это жители, каждый идет воевать за свое. Кто-то освобождать территории, кто-то за то, что убивают ни в чем не повинных детей и стариков, кто-то по политическим взглядам. Что тебе ближе? Moi, je protège le peuple. Я защищаю свой народ. C'est-à-dire que les différents partis politiques qu'il peut y avoir sont mes alliés tant qu'ils agissent dans les intérêts du peuple. И различные политические партии являются моими союзниками только в той мере, в которой они отражают интересы народа. Et quelle que soit l'issue ou l'évolution de ce conflit, moi je resterai toujours du côté du peuple pour défendre И les intérêts du какими peuple. ни были политические мутации, политическая эволюция этого конфликта, я всегда останусь на стороне народа. А ты давно вообще в отношениях? Ça fait 3 mois maintenant. Как раз в эти дни исполняется 3 месяца. J'ai déjà été brièvement à Sparta, dans le bataillon Я Sparta, un mois. был короткое время в Спарте, примерно месяц. Et maintenant je suis dans la garde républicaine. И теперь я республиканской гвардии. А почему ты решил выбрать все-таки республиканскую гвардию? Bah parce que j'aimais bien Sparta, Мне нравилась Спарта. un bon bataillon, Хороший батальон. mais vu qu'avant, dans le passé, je travaillais comme cuisinier en France, Но дело в том, что раньше во Франции я работал как шеф-повар. il m'avait mis comme... il m'avait bloqué en cuisine en fait, alors que je suis venu И pour me battre. поэтому его поставили на кухню, то есть меня поставили на кухню и не брали на боевые вообще.
Alors j'ai dû à grand regret, parce que bon, j'aimais bien... И поэтому я испытывал большое сожаление по этому поводу. Quand on m'a proposé de venir dans la garde républicaine pour aller dans l'artillerie, А когда мне предложили перейти в Республиканскую гвардию и заниматься артиллерией, j'ai tout de suite sauté sur l'occasion pour pouvoir... я сразу же воспользовался этой возможностью, чтобы перейти. Eh bien, j'ai été formé comme artilleur Меня обучили как артиллериста au canon Vasiliok et au mortier de 80. на миномете калибра 82 мм и на установке 2Б9М «Василек». А до этой войны у тебя был какой-то боевой опыт? Pas de militaire officiel, enfin, pas dans l'armée régulière, Я не был в армии. mais j'avais déjà quelques compétences parce que bon, on m'a toujours appris à tirer. Enfin, j'étais tireur, on va dire, sportif. Но у него есть опыт в стрельбе, потому что он занимался спортивной стрельбой. Et vu que j'étais déjà militant en France, j'ai fait pas mal de combats dans des manifestations, cocktails Molotov, bombes agricoles, etc. Du combat partisan dans des manifestations assez violentes. Но во Франции я применял на практике некоторые приемы партизанской борьбы, потому что участвовал в различных манифестациях, драках с полицией, метал коктейли Молотова и так далее. Et aussi, bon, j'avais fait, quand j'étais jeune, je pratiquais du ninjutsu, Когда я был помоложе, занимался боевыми искусствами. qui m'a appris quelques bonnes notions de furtivité. И там мне дали несколько неплохих принципов и жизненных уроков. Mais par contre, aucune expérience militaire professionnelle dans l'armée française. Но никакого военного опыта до этих дней я не получил. En fait, quand j'ai été dans l'armée très jeune, en France, j'avais déserté. Я даже дезертировал из французской армии, когда был очень молодым. Это было давно. Чем тебе там не понравилось? Pourquoi l'armée française ne t'a pas plu? Parce que c'est une armée fasciste. Потому что это фашистская армия. Et comme j'ai dit, vu que je suis venu pour défendre le peuple, Как я сказал ранее, я приехал сюда, чтобы защищать народ. je serai toujours prêt Я всегда был готов к этому. à être sans pitié avec les armées ukrainiennes qui osent s'en prendre aux civils. Я и ранее был готов относиться без всякой жалости к украинской армии, то есть обращаться с ними так же, как они обращаются с гражданским населением. А как отношения с ребятами здесь складываются? Oh, la plupart des cas, ça va. В большинстве случаев все нормально. Ну, здесь, кроме тебя, есть еще другие ребята из Франции. Я смотрю, вы держитесь все время вместе, группой. И вы приехали одновременно? Или так получилось, что вы здесь вот случайно собрались в 3-м батальоне? Alors que moi, bon, je suis venu de mon côté, mais vu que pour savoir comment venir ici depuis la France, en fait, je me suis adressé à un contact que j'avais du Kremlin, en fait, quand je faisais la propagande sur Internet. Я приехал со своими силами, но в конце концов я нашел адрес. Quel адрес? En fait, c'est un contact. Moi, je faisais de la propagande sur Internet, sur Twitter, principalement. Et il y a un contact du Kremlin qui fait aussi la propagande sur Twitter pour le Kremlin. Et je lui ai contacté pour lui demander comment les volontaires français qui étaient déjà là étaient venus. Он просто я обратился на один из сайтов, который вел российскую пропаганду. Я написал им, чтобы они помогли мне добраться до вас. C'est là qu'ils m'ont donné les contacts des autres Français. И они дали мне контакты других французов, которые уже были здесь. Et je les ai contactés et ils m'ont proposé de venir les rejoindre à Spartak, ils étaient dans le bataillon Spartak. Я им написал, и они предложили мне присоединиться в батальон Спарта. Так, на тот момент они не состояли. Et c'est comme ça que je me suis retrouvé avec eux. En fait. И в атаке я с ними встречался. И последний вопрос, что здесь самое сложное для тебя? Non, je dirais le gros point faible, pour être vraiment honnête, notre point faible, c'est bien souvent le manque d'organisation. Я думаю, что здесь нашим слабым
звеном, нашим недостатком является чаще всего недостаток организации. C'est normal, bon, dans une armée partisane que ça soit comme ça, parce que c'est pas comme une armée régulière vraiment Это organisée. абсолютно нормально, потому что мы, по сути, являемся партизанской армией, которая борется против много более организованного регулярного врага, но Mais je pense qu'on serait vraiment beaucoup plus efficace si on arrivait à s'organiser un peu mieux. Но я думаю, что мы по-настоящему могли бы стать более эффективными, если бы были более организованы. Et aussi, ce qui n'est pas facile, c'est... bon, là, je vais faire un peu mon Moïse Govoy, mais c'est les accords de Minsk 2. Ils nous mettent beaucoup de bâtons dans les roues pour pouvoir être efficace contre les Ukrainiens. То, что является еще одним тормозом, настоящей палкой в колеса, это те самые пресловутые Минские соглашения 1 и 2, которые связывают нам руки.